Чихать опасно для жизни, считают испанцы. Если в присутствии испанца кто-то чихнет, то он немедленно скажет «Хесус» – Иисус. Или пожелает здоровья и скажет «Салют». Но салют чаще говорят все-таки в Латинской Америке. А может тебе попасться такой испанец, который скажет тебе «Que Dios te bendiga», да благословит тебя Господь. А говорится это для того, чтобы защитить чихающего от смертельной опасности. Потому что в древние времена считалось, что когда ты хапчу чихаешь, то ты можешь выпустить наружу свою душу, то есть потерять свою душу. И вот эту фразу «Dios te bendiga», да благословит тебя Господь, придумал Папа Римский Григорий I, чтобы уберечь чихающих людей от страшных последствий. Так что в Испании суеверие не такая уж и редкость.